Здравствуйте, это Маша Лишенко и мое видео для вашей поддержки. У вас бывает желание повлиять на кого-то или на что-то? Сделать так, чтобы другой человек изменился. Мне кажется, у каждого из нас бывает такое желание. Иногда бывает желание, чтобы изменились мы сами. И мы стараемся сделать что-то, чтобы изменить себя. Часто мы называем это работа над собой. Но как на самом деле мы можем, если можем, повлиять на происходящее? Иногда нам кажется, чтобы повлиять на что-то в положительную сторону, нам нужно знать что-то особенное. Нам нужно использовать наш интеллект. И тогда это особенное знание позволит нам сделать именно то, что нужно. Сказать какие-то очень мудрые слова, очень умные слова. И сказать так, чтобы их услышали те, на кого мы хотим повлиять. Или же нам кажется, чтобы повлиять на что-то, нам нужно быть в деятельной позиции, нужно сделать что-то. Обязательно нужно что-то построить или что-то разрушить, или что соответствует ситуации. Что если я скажу вам, что да, то, что нам кажется, это одна из многих-многих правд, но самое лучшее влияние, которое мы можем оказать на эту жизнь, оно связано не с тем, насколько мы понимаем, знаем и владеем информацией, не с тем, насколько хорошо развит наш интеллект, не с тем, насколько мы сильны физически, насколько у нас есть материального ресурса, чтобы исправить что-то, чтобы сделать какой-то вклад в физическую реальность. Что если самое главное наше влияние связано с тем, насколько у нас внутри чисто? И я имею в виду вот эту чистоту наших помыслов, состояние, где, как в штиль на озере, есть спокойствие, и тогда есть полная прозрачность у нас самих о том, что все-таки мы можем сделать. И мы сами, не делая ничего, не говоря ничего, становимся очень важным фактором влияния. Потому что на одного человека, который в состоянии спокойствия, на связи со своей внутренней мудростью, в этом мире становится больше. Вы знаете, спокойствие, оно тоже заразительно в кавычках. Спокойствие, оно всегда распространяется, как свет. И вы знаете, свет, он распространяется бесконечно. Только когда его что-то блокирует, он отражается. Он распространяется, его невозможно остановить. Он влияет. Вы влияете. Вы влияете, даже если вы не видите результата вашего влияния. Не всегда мы его видим. Но вы влияете.
когда вы позволяете себе оставаться спокойным. И когда вы спокойные, я знаю, вы, как и я уже заметили, гораздо легче быть добрым. Не то чтобы мы недобрые, когда мы неспокойные, но проявлять доброту – это то, что я имею в виду. Конечно, мы не теряем своих основных качеств только потому, что мы потеряли спокойствие. Но они не чувствуются так сильно вокруг нас. Когда мы в спокойном состоянии, мы также можем показать что-то просто тем, что мы есть. Показать, что это возможно быть спокойным. И что быть спокойным, хотя это кажется странным, потому что мы привыкли, когда что-то не так, беспокоиться. И часто отсутствие беспокойства и тревоги может нами по привычке или другими людьми быть расценено как равнодушие. Нет. Спокойствие – это не равнодушие. Спокойствие позволяет нам проявить больше любви. Я знаю, что вы согласитесь с этим, вы уже за этим наблюдали. Спокойствие позволяет вам увидеть, когда время говорить, а когда время молчать. Потому что есть разное время. Спокойствие позволяет нам увидеть, когда нужно действовать, а когда воздержаться от действий. Потому что, как вы знаете, и такое время есть. Спокойствие, оно распространяется, когда вы просто есть. Там, где вы есть, там становится больше спокойствия. Вы как роутер, который раздает Wi-Fi спокойствие. Не вы создали спокойствие. Оно пришло свыше, со спутника. Но вы можете поделиться им, если хороший сигнал, если вы хорошо принимаете сигнал. И вы знаете, помехи – это не что иное, как наши беспокойные мысли. Конечно, у каждого есть беспокойные мысли. Мы люди. Мы хотим, чтобы было все хорошо с теми, кого мы любим. Появляются беспокойные мысли из-за сильного желания, чтобы было все хорошо. Особенно, когда мы лично с вами можем сделать мало, чтобы это обеспечить, потому что жизненно гораздо сложнее, чем то, что подвластно лично нам. Но при всем при этом мы что-то можем. Мы можем заметить, когда эти мысли пришли, что это мысли, а не реальность. Нам не надо ничего с ними делать. Но если мы можем что-то сделать, чтобы позаботиться в реальности, конечно, это стоит сделать. Но лучше всего вы увидите, что делать, когда вы спокойны. Это все равно, что вода в озере. Если ее взбаламутить, там очень мало что видно, потому что вся муть поднимается вверх. И вы знаете, нет лучшего способа прийти в спокойствие, чем просто подождать. Не накручивать себя, не сопротивляться своему беспокойству, но просто подождать. И точно так же, как вода лучше всего очищается, если вы просто подождете. Иногда некоторое время. Точно так же наше сознание очищается, и мы приходим в спокойствие, если мы просто ждем, не добавляя тревожных мыслей, не добавляя чего-то еще. Так как же мы можем повлиять? Я скажу вам сразу, мы влияем каждый
самым лучшим образом, на который способны в этот момент. И вы скажете: Маша, я оглядываюсь назад и думаю, как? Зачем я это сделала? Зачем я это сделал? Да, объяснения этому нет, но это лучшее, на что вы были способны тогда. Это было лучшее влияние, которое могло прийти от вас. Но сейчас это уже по-другому, потому что вы сейчас — это не тот, кто вы были тогда. И вы сейчас можете добавить в этот мир мира, добавить в этот мир свободы, добавить в этот мир уверенности, добавить в этот мир любви. А как же то, что мы не знаем будущего? А как же то, что мы не можем гарантировать, что с теми, кто нам важен, будет все хорошо? Не можем. Но мы можем любить. И это мы можем. Сейчас. Независимо от того, знаем мы будущее или нет. И не знаем. Не знаем. Никто не знает. Но невзирая на это, что мы точно знаем, это то, что нам не нужно знать будущее, чтобы любить. Сейчас. Вы можете, если хотите, выбрать любить, выбрать добавить любви, которая в вас, добавить в этот мир любви. Как это будет выглядеть, я не знаю. Но если вы спокойны, если вы в состоянии вот этого чистого озера, то вы увидите, как вам это проявить ту любовь, которая есть у вас. Только вы можете это знать, что делать вам. Чего добавите вы в этот мир, чтобы изменить вкус жизни? Потому что мы влияем. Мы влияем. Вы влияете тем, кто вы есть, тем, что вы привносите. И особенно важно это для многих людей, которые зависят от нас, полагаются на нас, ожидают от нас поддержки. Хотела вас поддержать этим сегодня. Потому что иногда нам кажется, что мы ни на что не влияем. Уверяю вас, это не так. Мы влияем голосом, молчанием, взглядом, улыбкой, объятием и многим-многим-многим, что есть, потому что есть вы. И, может быть, вам может показаться, что вы не делаете ничего особенного. То, что делаете вы, так, как делаете вы, это уникально. Никто не может сделать это вашим голосом, тем, что привносите вы, вашим отношениям. Мы все разные. Я желаю вам увидеть, как удивительно то влияние, которое вы оказываете. И позволить себе достаточно проявить интерес к тому, каким оно еще может быть, если вы позволите себе спокойствие, любовь, свободу, доброту, мудрость, потому что все это доступно вам. И вы можете делиться этим, как Wi-Fi. Обнимаю вас.
До завтра.